Они не плохие, не хорошие. Им просто не до нас, мы сироты. Я имею в виду регион. Да, поэтому отдайте региону повноважень. Не через вертикаль, да. А что мы ждем до, до, до выросня для того, чтобы внести изменения в Конституцию? По Зачем? Шо? Это самая главная проблема в Украине сегодня. Номер один. Для того, чтобы запустить экономику, отдайте сюда на места, тогда спросите. А давайте подумаем о том, что может сегодня в такой ситуации и выборы надо местные провести, не в октябре. Если вы хотите полноважение новых рад это сделать, так давайте их проведем. Страну спасать надо. А страна – это экономика, же, это предприятие, которое имеет доходность, либо не имеет. А потом эта доходность распределяет по справедливости между людьми. А этого никто не делал. Это, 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 основная проблема, чтобы вы понимали. Другой проблема на сегодняшний момент, ну, понятно, война, ну, у нас тут тоже есть фронт экономический. Не вытянем? Ну, поверьте мне, грустно мне встает от того, что я вижу.